Дорогие друзья, посмотрите, какая красота! Это колье изготовила мастерица Людмила Хантаева. Мы у нее в гостях. И она сегодня покажет секреты своего мастерства, как изготовить даже новичку браслет очень красивый из бисера. Друзья, познакомьтесь, наша мастерица Людмила Хантаева. Здравствуйте, Людмила. Здравствуйте, Юля. Как давно вы занимаетесь бисером? Ну, бисером я довольно давно занимаюсь, не могу даже сказать, когда. Это вот началось постепенно. Какие-то журналы я покупала, что-то мне понравилось, что-то захотелось сделать для себя. Вот, и поэтому при желании человек может многое. Угу. Главное захотеть. Главное захотеть. Угу. Где вы берете бисер? То есть покупаете постоянно, вот запасы у вас, да, вот здесь вот голубой бисер. Ну, у нас в Якутске фактуры. есть довольно много уже сейчас магазинов, да, для рукоделия. Бисер продается, бусины продаются. Можно, ну, обычно я иду и покупаю то, что нравится. Может быть, даже не для конкретной вещи, а вот просто по наитию. Понравилось, то есть я вот купила. по движению души. И оно может лежать. Оно может лежать долго, но в конце концов оно где-то пригодится. Угу. То есть как-то вот посетит вас вдохновение и... Совершенно верно. Главное дождаться вдохновения. Угу. Ну что, сегодня вы нас научите, как изготовить браслет, да? Да. Вот такой браслет. Угу. Объемный. Выполнен в турецкой технике. Это называется турецкая техника. Чтобы выполнить такой браслет, нужно сначала сделать набор. Ну, конечно, нужно подобрать бусины. Да, бусины такие крупненькие. Здесь есть бисер мелкий, и здесь есть бусинки покрупнее. Они набираются на нитку. Желательно, конечно, петельный шелк, но может быть обычная швейная нитка, крепкая. То есть, смотрите, вот здесь вот бусинка, потом два маленьких таких, две бисеринки. Три бисеринки. Три бисеринки, потом снова потом это повторяется. Крупненькая бусинка. Совершенно верно. То есть у вас рисунок 3-1, да? Да. 1 к 3. Это называется мотив. 3 мелких, 1 большая. Набор может быть, вот этот мотив, он может быть совершенно разный. Вот эти 3 бисеринки можно чередовать. Они не обязательно могут быть одноцветные. Может быть один цвет, потом другой, потом первый цвет. Вот такой набор сделан вот в этом браслете. Так. Потому что здесь имеется темная бисеринка. И он смотрится интересно. Да. А вот можно вместо большой бусинки взять стеклярус, палочку стекляруса. И получится вот такой жгутик. Как красиво. Но это тоже турецкая техника, да? Да, это тоже турецкая техника, совершенно верно. То есть турецкая, это имеется в виду турецкие мастерицы придумали, да, видимо? Нет, это не обязательно. Это просто название, я считаю. Да? Да. Это просто название. Вот я подготовила небольшую низку. Это называется низка. Значит, иголочка, ниточка. И просто набираем 3 бисеринки и палочку стекляруса. Ясно. А можно, допустим, ну как-то так вот, здесь одна бусинка, стеклярус, ну бисеринка, потом после стекляруса 2, где-то 5 бисеринок. Так нельзя делать? Нужно именно вот, чтобы было четное, да? Нужно, ну, чтобы... не четное, а вот четко вот по схеме. Да, нужно, чтобы мотивы повторялись. Понятно. А так можно внутри мотива что-то думать, что-то менять, что-то чередовать. Ну, то есть обязательно, чтобы это было вот здесь вот 3 и один стеклярус, да, бусинка. Возможно, тут может быть 4. бисеринки. Это зависит от размера бисеринок. Возможно, 4. Должна быть примерно одинаковое расстояние, вот, размер вот этих 3 бисеринок и вот этого палочки стекляруса. Это важно. То есть или можно 4 бисеринки? Да, можно 4. Это зависит от размера бисеринок. Можно чередовать вот эти бусинки крупные. Здесь, значит, поставить такую бусинку, а в следующем мотиве поставить другую бусинку. Но это надо смотреть. Это более такая сложная уже, требующая такой внимательности. Во-первых, сложнее набрать, а во-вторых, нужно сначала набрать небольшой кусочек и провязать, и посмотреть, нравится вам или нет результат.
Потому что он будет не такой однородный, как... Может быть, вам не понравится результат, тогда нужно поменять бусинки. Понятно. Значит, для того, чтобы создать вот такой вот объемный браслет в технике, в турецкой технике, женщины турецкие здесь ни при чем. Ну, в общем, название самой техники, да. Понадобится бисер, собственно говоря. Вот эти вот штучки, как они называются, вот закрывашки, как они? Да, это колпачки. Колпачки. Или наконечники они называются. Да, и вот такой шарик. Это замок. Замочек. Да, замочки могут быть магнитные, могут быть простой карабин, а может быть, как здесь, педалька. Вот этот замок называется педалька. Педалька. Да, потому что он вставляется, вот этот замочек вот так вставляется и просто туда заходит. Вот и все. Защелкивается. Вот этот замок надежный. Ну и выглядит очень аккуратно. Да, да. То есть в любом магазине для рукоделия вот найдутся вот такие вот приспособления, как раз-таки вот для застежек. Вот, это называется фурнитура. Фурнитура, так. Желательно фурнитура, чтобы она соответствовала друг другу, тогда будет красиво. Вот эти колпачки или наконечники, они могут быть разных размеров. Они могут быть маленькие, могут быть большие. Допустим, у нас есть магазин «Бисерная лавка», и там продаются наборами по 20 штук. Но нужно выбирать подходящего размера. Потому что они могут быть маленькие, могут быть средние, могут быть большие. Не всегда они бывают в наличии. Не всегда могут быть вот такого размера вот эти педальки, например. Ну, в принципе... Но с замочками дело проще, мне кажется. А вот с этими наконечниками уже сложнее немножко. Их надо поискать, чтобы они конкретно подходили под размер жгута. То есть сложность не в самом вот приспособлении, как бы, как приноровить, приделать вот к этому, да, нужно браслету, найти. А просто вот найти саму эту фурнитуру. Да. Но мне кажется, в интернете же можно заказать. Совершенно верно. Да, в интернете тоже можно заказать. При Хорошо. желании все можно найти. Так, значит, мы разобрались, что вот эту нитку мы делаем обязательно, следуя четкой, так скажем, четкому счету, да? То есть 3 к 1. 3 к 1. Так. То есть это регулярность должна быть. Повторяемость вот какой такая. длины должна быть наша нить? Ну вот это тоже нужно подбирать как бы опытным путем, в зависимости от того, какую вещь вы хотите сделать. В данном вот случае... эта нить должна быть достаточно длинной. Вот здесь пока у меня еще коротенькая. Это для браслета? Это для браслета. Ну, Она, мне кажется, должна быть еще длиннее. Так. Но у меня вот эти бусинки уже закончились. Вот такие. Поэтому я сделала вот так. В принципе, если длины вязаного жгута не хватит, можно дополнить какими-то бусинами. Вот как здесь у меня дополнено, вот на этом колье. Вот как, вот для каких бусинки. Целей? То есть, да. Значит, еще какие-то бусинки. Вот этот набор можно сделать. И если вот эта техника покажется трудоемкой, можно сделать коротенький отрезок и добавить вот такие бусинки. Тоже будет очень интересно. И после этого поставить замок. Понятно. Естественно, посмотреть, как вам желательно. Поплотнее или посвободнее. В зависимости от объема, да, руки? Да, руки у всех разные, поэтому нужно смотреть и делать под себя. Начнем? Начнем. Так, значит, у нас имеется вот такая низка. Нитку ни в коем случае не обрываем. Прямо оставляем на катушке. Так, вот иголочку убрали. Здесь тоже уберем. Хотя здесь низко, конечно, маленькая немножко. Но это просто как бы пробный вариант, что получится. Так, берем крючок. Крючок должен быть очень маленького размера. Вот здесь стоят номера. Здесь у меня 1. Это размер вот этой головки. Так, и начинаем вязать. Вы же, Юля, умеете вязать? Да. Вот. Начинаем цепочку. Это очень... Но здесь нужно не так много, только начало. Делаем просто несколько воздушных петель. Вот, сделали. Теперь заходим крючком в одну из петелек. Так.
И придвигаем один мотив. Угу. Придвигаем к крючку один мотив. Угу. Цепляем нитку после мотива, проводим через две петельки, которые были на крючке. Так. Закрепляем воздушной петлей. Угу. Опять заходим в воздушную петлю предыдущую. Угу. Опять придвигаем мотивчик, один мотивчик. Угу. Опять цепляем нитку. То есть у нас получаются такие петельки, да? Да, у нас получаются петельки. Цепляем нитку после мотива, проводим через 2 петли на крючке. Угу. Работа мелкая, кропотливая. Желательно вязать туго. Закрепляем воздушной петлей. Угу. Так, вот эту ниточку уберем. Теперь, когда у нас есть две петельки, мы заходим в первую петельку и придвигаем мотив, очередной мотив. Через 2. Так, и теперь мы опять провязываем, подхватываем, проводим нитку через 2 петли, которые были на крючке, и закрепляем воздушной петлей обязательно. После этого берем следующую петельку, заходим вовнутрь этой петельки между стеклярусом и 3 бусинками, придвигаем следующий мотив и опять проводим ниткой, проходим через 2 петли на крючке и опять закрепляем воздушной петлей. Так. Опять придвигаем. У нас получается такой жгутик. Сейчас еще немножко покажу и дам вам. Вот так вот берем, проводим, закрепляем. Опять дальше. То есть мы постоянно поворачиваем этот жгутик. Уже образовался жгутик, начало жгутика. Проходим. Ну, это действительно работа такая очень трудоемкая. Ну, это просто надо приноровиться. Это и она мелкая просто. Зрение это ваша нужно. любимая, да, как бы техника? Эта техника, да, одна из моих любимых, потому что она очень позволяет разнообразные вещи сделать. Вот никогда не скажешь, что это одно и то же. Вот это и вот это. Они же абсолютно по-разному смотрятся. Да. Как будто бы здесь совсем другая техника. Как будто это по-другому сделано. А на самом деле это одно и то же. Так, ну вот немножко еще продолжу. И вот смотрите, этот стеклярус, оказывается, вот он дает такой вот, ну, скажем, интересный такой вот жгутик, такой ровненький. Ровненький, четкий жгутик. Да, а вот если здесь немножко объемный. Тут немножечко он такой вот. Тоже мне нравится очень. По-другому совсем смотрится. Если как будто несколько нитей, да, ну вот так вот, если посмотреть, как будто они переплетены между собой просто. А оказывается, это все вывязывается вот в жгутик. Да, если не знать, то не скажешь, что это вязаное. Можно подумать, ну если вот просто посмотреть так, можно подумать, что это жгут, сделанный просто иглой и леской. Но когда делаешь иглой и леской, просто плетешь, то это долго. Еще дольше будет, чем вот это. Хотя это тоже трудоемкое, но оно все равно быстрее, чем если бы... А если по времени, вот этот вот браслет, сколько займет по времени? Ну, например, завтра у меня торжество, и мне хочется выглядеть очень оригинально, то есть в своей вещи. Да, за вечер можно сделать. За вечер можно. Ну, Да. то есть, да. За вечер очень даже можно Главное сделать. захотеть. Но нужно иметь фурнитуру, конечно. Подготовиться нужно к Так, этому ну делу. вот я уже провязала, Так. получился вот такой жгутик. Хотите продолжить? Ну, давайте я попробую, но... Вот, Так. значит, берем крючок, Юля, Крючочек, так. держим жгутик, заходим вот в эту петельку, В которую? вот в эту. Вот так. Крючок плотно между стеклярусом и бисером. Так придвигаем Придвигаем. этот мотив. Так. Хватаем нитку крючком после стекляруса. Протаскиваем через 2 петли на крючке. Ой, я ее потеряла, по-моему. И закрепляем воздушной петлей. Обязательно надо туго. Все время натягиваем. Теперь чуть-чуть поворачиваем жгутик левой рукой. Так. Смотрим. Вот эта петля у вас. Вот в эту петлю заходим. Так, крючок плотно между
Вот так он должен сесть крючок. Опять. Не-не-не. Придвигаем. Придвигаем. Да-да-да, не забываем. Так. Придвигаем плотненько, хватаем нитку после стекляруса. Вот. И проводим через 2 петли на крючке. Так. Закрепляем обязательно воздушной петлей. Да. Так, теперь хватаем следующую петельку. А, вот она. Да. Она сразу Опять плотненько между. Вот. Вот так. Вот так. Теперь И дальше придвигаем один мотивчик. Но видите, Все, вот вы уже работа- научились. Да, слушайте-ка. Так, значит, А я начну вот эту хватаю. красненькую. Так. Если петля потеряется, если вы ее упустите с крючка, ни в коем случае не дергаем нитку. А иголочкой тихонечко подцепляем эту потерянную петельку и достаем ее. Да, эта работа, конечно, требует Это внимательности требует, максимальной конечно. усидчивости, внимательности. Но если вы хотите получить результат, он будет превосходный. И это стоит того. А вот смотрите, мы же вот каждый раз, когда подхватываем, мы обязательно закрепляем же, да? Да. Петельку Воздушная делаем, воздушную петелечка. Петлю. Так, в общем, смотрите, вот эта нитка самое, мне кажется, такое вот трудное здесь, в этой работе, что нитка, она очень тоненькая сама по себе. Совершенно верно. Вот. Она тонкая, она скользкая, но она должна быть тонкой, чтобы ее не было кстати, видно. по поводу нити, она такая хрупкая, мне кажется, ведь ее же можно порвать, в общем-то. Вот стеклярус ее, да, может перетереть, а вот бусинки ее никогда не порвут. Это петельный шелк. Ну и вообще сейчас даже обычные швейные нитки, они очень прочные. Они же полиэстеровые. Поэтому можно любую нитку, не боясь, да, и все это делаете. В общем, друзья дорогие, ну, в общем, получается вот такая вот история. Да. Немножко неправильно. В конце, вот, а вначале это было нормально же. Ну, потому что это вы делали, а не я. Нет, после того у вас тоже пошло нормально. Вот. Тут вы там сбились где-то просто. Где-то я сбилась. Да. Вот. Где-то не в ту петельку зашли, видимо. Может быть. Если что-то не так, можно немножко подраспустить и вернуться к тому месту, где все нормально. И с того места начать. В общем, смотрите, требуется ваша помощь. Я тут запуталась. Тут у меня почему-то 3 вот этих вот, и они что-то никак не хотят собираться так, как надо. Сейчас мы это поправим. Друзья, слушайте, ну на практике достаточно сложная такая работа, которая требует не только усидчивости и вообще проворности ручек ваших. Да. Но это требуется моторика и хорошее зрение. А у вас зрение не испортилось вот из-за того, что вот вы в очках? Нет, зрение у меня минусовое с детства. А у кого минусовое зрение, мы хорошо видим вблизи. В отличие от тех, у кого плюс. У кого плюс, они же видят хорошо вдаль. Вот. И, соответственно, мне комфортно вот вблизи рассматривать вот эту мелочь. И поэтому я все вижу. Зрение у меня по сравнению с детством не ухудшилось. Главное иметь хорошее рабочее место и хорошее освещение. Хорошее освещение, да, конечно. А вот самые такие простые техники, которые, ну, скажем так, вот для начинающих, тех, кто хотел бы заняться вот такого рода бисером. Бисером, да. Что-то попроще. Проволочная техника. А проволока это тоже покупается все вот в этих магазинах, да? Да. Для рукоделия. И вот здесь вот у вас колье, это сложная техника, да, вот здесь вот применяется? Она не сложная, она тоже трудоемкая. Тоже трудоемкая. Потому что здесь делается сетка. Такая тяжеленькая. Сначала делается сетка, потом делается расшивка вот этими жемчужинками. А сетка бисерная. Но вся ценность в том, что, да, вот таких вот изделий
в том, что это все в таком штучном, очень оригинальном исполнении. Такого изделия, например, повторить, ну, вряд ли где-то можно встретить, да? Конечно. У кого-то такое же изделие. Это эксклюзивная это эксклюзив. вещь. Угу. Достаточно. Это в единственном экземпляре. Смотрите, вот несмотря на то, что она такая ажурная, такая легкая смотрится, но она такая, знаете, тяжеленькая. Она хорошо ляжет. Да, и, ну, это воротник, по сути. Воротник, да. А вот это вот колье тоже достаточно такой тяжеленький воротничок, но и причем здесь сочетание бисера и натуральных камней. Кстати, техника, она похожая. Одна и та же. А, да? Да. Боже, да вы смотрите, как интересно. Она одна и та же. Одна и та же техника, но смотрите, как смотрится, ну, совершенно по-разному, как будто это вообще что-то, ну, совершенно другое. Просто здесь вот камень не обработанные кусочки вот эти, и они полностью все расшиты. Вот эти ячейки все закрыты вот этими камешками, а тут осталось открытые они, ячейки. Смотрите, они с дырочками, эти камни, да? Да. Да. Это их специально тоже как бы продают вот для, я их купила. Для рукоделия. Это были просто вот низкие такие, просто-напросто. И они мне понравились по цвету, по размеру и то, что у них, конечно, дырочки. Потому что их сразу можно пустить в работу. Слушайте, я первый раз потом уже, когда делаешь, изделие из камешек. Уже, значит, надо смотреть. Вот по краю покрупнее нужно выбрать. Туда поближе, там же ячейки поменьше. Там поменьше нужно, значит, поставить эти камешки. Потом нужно продумать сочетание опять. Тут у меня два цвета в основном. Желтый и голубой. Еще есть прозрачные. Нет, они не прозрачные, они все равно желтоватые. Это я просто давно делала. И еще есть бронза. Вот тут бронзовые бусинки. Посмотрите, золото с синим. Это так красиво. Такой вот весенние краски, да? Синее небо и желтая листва. И после этого здесь я пропустила проволоку, жесткую проволоку, чтобы оно держало форму. Здесь проволоки нет. Очень красивое колье. Оно прям вот, ну, драгоценное и очень дорого, красиво смотрится. Ну, посмотрите. Даже если я захочу повторить, все равно оно будет немножко другим. Да. Ну хорошо, давайте вернемся к нашему браслету. Вот, допустим, мы вот такой техникой, ну как бы закончим, да? Да, мы довяжем до конца. Довяжем, так. И после этого нужно обрамить это изделие, просто-напросто его закончить. Для этого нужно взять вот такие колпачки, наконечники. Так. И здесь просто закрепляются они. Вот, просто жгутик. И уже отдельно на нитку вы надеваете, ну, как бы закрепляете вот этот колпачок с одной стороны, потом с другой. Да, колпачок можно закрепить на штифт металлический, такой стерженек. Вот он потом загибается колечком, и на это колечко навешивается замочек. Все. А здесь штифт есть, как он выглядит? Так, штифт я вам сейчас покажу. А штифт это, ну смотрите, это как гвоздичек. Да, это гвоздичек, совершенно верно. Гвоздичек надевается в бусинку, в любую крайнюю бусинку. Берутся плоскогубцы, загибается вот этот. Сначала надеваем, конечно, на штифт колпачочек. Стараемся плотно надеть этот колпачочек. Вот он вот так садится. После этого загибается штифт, отгибается. И плоскогубцами делается колечко. Вот такое колечко. Вот оно здесь. А потом на это колечко надевается замочек. Ну вот и все, замочек. И вся хитрость, да? Это вот именно уже последние аккорды, как говорится, да? Да, и можно надевать и уже выходить. Изделие уже готово, получается. На вечер. Да. Так что, друзья, кто вообще увидел впервые, может быть, вблизи вот такую работу с бисером, техник великое множество, можно узнать на различных курсах. А, кстати, вы проводите какие-то мастер-классы, может быть, вот по своей работе, по работе с бисером, по работе с игрушкой, по изготовлению игрушки. Мастер Людмила очень хороший по изготовлению, и вообще она, наверное, пионер у нас в республике по изготовлению игрушки из шерстяных нитей. Миниатюрные игрушки. Это такая красота.
Ну вот я, наверное, готовлюсь пока только. Буду пробовать свои силы. Приходите на мой мастер-класс. Он будет, вот первый мастер-класс, который я готовлю сейчас, он будет проходить 16 декабря в библиотеке имени Пушкина. Мастер-класс именно по гномику. В середине декабря. Да. Это то есть по игрушке. А по бисеру? А по бисеру пока, ну, в будущем может быть. То есть это в библиотеке у вас где-то мастер-класс проходит, да? Там будет большая ярмарка мастеров ручного труда. И будет 9, по-моему, мастер-классов различных. Это в смарт-библиотеке 16 декабря. Да. Ну что, дорогие друзья, обязательно посетим вот мастер-класс Людмилы. Научимся изготавливать игрушку. Но и пожелаем нашей Людмиле, чтобы появились мастер-классы по изготовлению вот такого рода вот колье. Это очень красиво, прям шикарно.